например, вот то, что ты просто упоминаешь Ашку в треке, это уже... Стоп, еще раз. Прослушал. Даже, например, вот то, что ты просто упоминаешь Ашку в треке, это уже, допустим, для меня отвратительно. Кирилл, что с твоим голосом? Курил. Я реально поздоровался. Курил. На жестком режиме, как живой не пойму. Позавтракал дымом, после им пердану. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй. Ну, Кирюха, как обычно, всякие кривляди и так далее. Но он красавчик, у него это классно получается. Игорь Иникс вообще постарался, молодец. Эти переходы, блядь, очень круто получается у него. Курил. На жестком режиме, как живой не пойму. Позавтракал дымом, после им пердану. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй. Чтобы взрывал башню, чтобы тебя взрывала башню. Я выхожу из тумана, да нет, не пьяный. 10-й Акуэла под кольца, на кольца дрепятый. От моей тяги не сойти с ума. Я уже поняла. Чувак, с тобой все в порядке в баке. Оу. Мелшер такой, типа, Brutal Man. Стиляга. Чувак, с тобой все в порядке в баке, не жижа, а слизь. Блин, круто сделано то, что они такие прям... Ну, все вместе, короче, в этом клипе прям выглядит так, как будто какая-то такая банда. Бля, классно. Мне нравится. Пока ты курил пятку, я уже курил кис. Из винограда с пиноколадой, фарширована манго. Мечтаешь о кореянке, я хочу себе кальянку. Выпускаешь медузу, но не матранка, малыш. Зовешь себя французом, потому Ебать. Хочу еще раз. зовешь себя французом, потому что паришь. Или паришь громко на пати, или А чё про Медузу ничего не сделал? Игорь Иникс. Я хочу себе кальянку. выпускаешь медузу, но не матранка, Надо было какую-то Медузу тоже это добавить. малыш. Зовешь себя французом, потому что паришь. Или паришь громко на пати, или тихонечко в патио. Ты сил деда, я, кстати, твоего батю. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй. Чтобы взрывал башню, чтобы тебя взрывала башню. Я, эй, пр. Я, эй, пр я на строке, эй, сменил кент на тройку, эй, чел ты хочешь Ашку, эй, я твою мамашку, какого Чё, хрена блядь? у нас в классе пахнет фруктами, встал, вышел, завтра с папой в школу, сука, talk to me, я. Ну это так, типа, ну это не полная версия, но все равно круто. Мне понравилось. Прикольно. Так, типа, простенько, но реально со вкусом. То есть, вот эти все, то, что фотки добавили, там, да, вот это тоже классно. Короче, пацаны вообще ребята. Вот это тоже переход. Мне еще запомнился он с Хламидии. Охуенный Фарширована переход. манго. Вот такой вот. Мечтаешь о кореянке. И тут Игорь Никс тоже его сделал. Ну, короче, клип классный, как бы, лайкич однозначно.